выпендюривай отсюда. Ты посмотри. А! Йоли! Да ты еще и мокрая псина! Да. Ты сначала ходила под дождем, ты сюда пришла? Йоли! Йоли! Амбарная, блядь. То ли там на трассе мощная вышка стоит, что она на нее квалифицируется. Сейчас тебя за нос укусит. Она резкая, смотри. Давай. Пошел я. Виталь, только аккуратно, пожалуйста. Она меня покусает, а у меня аж мурашки ползают по телу. Она не любит, когда ей пасть закрывают. Червячки, червячки. Шерстяная животина. Она еще маленькая совсем. Юли моя, Юли моя, Юли, Юли моя, Юли. Шерстяная живота. А острые зубы, да? Да, конечно, молочные, конечно. Острые. Они еще маленькие. Зубки еще молочные. Вон тут зубки-то вон еще. Мали пиздрючки. Двух передних резцов у нее еще не было. Будь здорова, зайчик. Я просто боюсь туда. А, блин, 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 блин. Острые очень. Ай, нет, нет, не покажи. Иди сюда, иди сюда. Иди к маме. Иди к маме. Давай, вылезай с дивана. Не тебе на нем спать. А помнишь, как она упала, ты зашкварник подняла его? А? Ее, помнишь, зашкварник с камня подняла? Да. Сейчас уже она меня поднимет зашкварник с камня. Йоли! Ты охотничий пёс. Иди. Давай, пойдем, пойдем. Пойдем. Вот туда, вот туда, вот тут, вот маме на место. Лежи, все. Все. Лежать. Молодец. Так, ну что, скорость не, особо не изменилась, она чуть-чуть падает. Сценария нет. Она балованная до ужаса. Йоли. А как вы имя приложили? Лёва, покажи маме, Лёва! Ну, сына, покажи маме! Короче, пошел я, грубо говоря, не последний, крайний раз. Сейчас я поставлю туда, где у нас было максимально. Потому что получше стало, но не лучше, да? Давай, мой красавчик. Не лучше? Нет, у меня стоит вот как было. Лев, покажи маме! Лев, лев, лев! Какая горластая женщина. Лев! Лев! Да вот, на. Сейчас она сиганет, и ей будет весело. Прямо на нос тебе, мать. Это жаба. Йоль хочет... Дай Йоль жабу съесть. Нет. Жадину, блин. Жаба кайфовая.